сидят сейчас за партами те самые, которые опорой станут партии. Чему учить истории, что красное и черное — народные исконные цвета, а не позорное клеймо на толоконные лбы доблестных чиновников, которые отринуты? Ну кто идет на новеньких? Никто, у нас не принято. За школьными тетрадками сидеть с утра и до ночи, следить за беспорядками на площади, ждать помощи. Растут ведь любо-дорого цветочными побегами. По школе коридорами пускай себе побегают. Надеюсь, их не вытопчут. Надеюсь, мы научим их спасительную ниточку протягивать для мучимых. Но как-то неуютно мне. Помочь нельзя ничем, никак. Они, небось, убьют меня по школьному учебнику. Наматывай на ус магнитофонной лентой Веселенький мотив, какой бы ни попался В промежной темноте, средь самой длинной ночи Пробчавшейся в году счастливые моменты Перебери в уме и сосчитай по пальцам Так строго учит жизнь свободных одиночек Все вертится теперь, как старая пластинка И слышится вдали обрывки новых песен Ты сам себе заноза, но ты себе и йод сам Давай, живи, живи, доверившись инстинктам, По сердцу, по уму, без зависти, без спеси. Раз хочется запеть, тупой, пока поется. А память повторит с негромким и резким треском, Как будто бы она изрядно износилась, Все то, чем можешь ты заслуженно гордиться. И в спящей темноте ты вдруг подскочишь резко, Откуда же взялись неузнанные силы, И дальше продолжать отчаяние традиций. Учись же ритму вен и хватке рук железной, Который хорошо судьбе сжимать запястье, Да так, чтобы на нем остался свет от пальцев. Запоминай себя красивым и полезным, И ночью не совсем оправданное счастье Воруй из-под покуда не попался. Приходи. Приходи. Все Если петь самну, значит только хором Значит даже в школах возводить бойницы Всюду ощущаем стойкий запах хлора Словно в коридорах близкой психбольницы Осень поперхнется новым эпизодом Нежность и звериной повторится приступ Так что до начала следующей оды Выживут в итоге лучшие хористы Но чего ты ноешь? Ведь рубец-то зажил ты на все, что видишь, смотришь сукаризны. Нету перспективы в городском пейзаже. Нету перспективы в нашей глупой жизни. Т Тогда откуда мы все время слышим Нам самим во славу радостные гимны? Все, что мы имеем, нам дается свыше. Комна комнатушки тесные, холод полузимний. Ведь у нас ни пуха, ни пера, да к черту. Все, что мы имеем, это пара коек. Все, что нам осталось, лишь писать да черкать грустные баллады о своем покое. Сколько слов хвалебных в воздухе повисло, Как на стенах дома виноград неспелый. И неважно, что там будет в наших мыслях. Песни мы напишем, только бы их спели. Спасибо.